Всем привет! Сегодня наш мастер-класс посвящен созданию вот такой варежки. Ее можно использовать как подставка под горячее и в качестве украшения на елку или в какое-либо другое место. Размер у нее получается 15 на 12, учитывая пальчик. Вязать мы ее будем из полиэфирного шнура 3 мм. Итак, что нам понадобится еще из инструментов? Это иголка с большим ушком, крючок номер 4, зажигалка и ножницы. И из материалов это полиэфирный шнур 3 мм, понравившихся вам цветов. Расход на такую варежку на нижнюю часть вот зеленого цвета приблизительно 4-5 метра и на основную часть варежки приблизительно 11-13 метров. Но все зависит еще от вашей плотности вязания, поэтому расход может быть увеличен либо уменьшен. Итак, предлагаю приступить к вязанию. Значит, нам понадобится шнур. Можно оставить немножко кончика для того, чтобы сделать в конце петельку. Смотрите сами, какая петелька нужна для вашей варежки и нужна ли. И, соответственно, столько приблизительно и оставляйте. Далее мы будем сейчас с вами вязать цепочку из воздушных петель и приступим к вязанию полотна поворотными рядами. Итак, значит, мы с вами набираем сейчас цепочку из воздушных петель. Берем, значит, нашу ниточку, висит она у нас на пальцах. Мы крючочком сзади захватываем ниточку. У нас получается вот такая петелька, кончик сверху ниточки. Мы перехватываемся и заново хватаем рабочую нить и протаскиваем ее через эту петельку. Это наша первая. Дальше вяжем также, просто хватая рабочую нить и протаскиваем сразу вторая. Набрасываем нить и протаскиваем третья, четвертая. Будут у нас 4 основные петли, через которые мы будем вязать. Поэтому сейчас мы делаем пятую, это петелька подъема. И будем сейчас разворачивать наше вязание и вязать за данные перемычки, которые у нас с вами образовались. Итак, мы сделали петельку подъема, и теперь мы ныряем с вами во вторую от крючка. То есть вот у нас первая перемычка, и вот следующая. В нее мы будем вязать. И должны провязать 1, 2, 3, 4 перемычки. Итак, вяжем обычный столбик без накида. Ныряем под эту вторую перемычку крючком, захватываем нить, вытягиваем, заново хватаем рабочую нить и провязываем. Это наш первый столбик. Далее ныряем в следующую перемычку, хватаем рабочую нить, вытягиваем, хватаем заново рабочую нить и провязываем. Это второй столбик. В следующую перемычку ныряем, хватаем рабочую нить, вытягиваем, заново рабочую нить и провязываем. И самый наш последний, это прям где наша первая петля была, прям сам узелок. Мы под него тоже ныряем. Хватаем рабочую нить, вытягиваем и заново хватаем рабочую нить, провязываем. Итак, мы связали с вами 4 столбика. Теперь мы делаем петельку подъема и разворачиваем. Теперь нам необходимо также вязать 4 столбика поворотными рядами. Всего у нас будет 8 рядов. То есть этот наш первый ряд. Теперь переходим к вязанию второго ряда. Итак, наш получается сейчас крючочек. Будем нырять за дальнюю дужку косички. Это передняя дужка, а будем нырять за дальнюю. И начиная со второй от крючка. То есть вот первая, вторая. В нее, получается, мы ныряем за дальнюю дужку, хватаем рабочую нить, вытащили, заново рабочую нить и провязываем столбик. Раз. Дальше опять за дальнюю дужку. Хватаем рабочую нить заново и провязываем столбик.
Далее опять ныряем за дальнюю дужку. Вытягиваем. Заново хватаем и провязываем. И опять самое последнее получается. За дальнюю дужку. Вытягиваем и провязываем. Вот мы связали с вами второй, получается, ряд. Далее опять делаем петельку подъема и разворачиваем наше полотно. То есть разворачиваем от себя вниз. И дальше приступаем к вязанию к третьего ряда. Также мы ныряем за дальнюю дужку косички во вторую от крючка. То есть вот первая, вторая. Так что на крючке она не считается. Первая, вторая, и в нее начинаем нырять за дальнюю дужку. Провязываем один столбик за дальнюю дужку, второй столбик за дальнюю дужку, третий и четвертый также за дальнюю дужку. 4 столбика связали. Это получается наш третий ряд. Далее опять петельку подъема и разворачиваем. Далее переходим к четвертому ряду. Также во второе от крючка за дальнюю дужку. Вяжем 1 столбик, 2, 3 и 4. Получается, мы с вами сейчас связали 1, 2, 3, это четвертый ряд. Таких нам нужно связать всего 8. Предлагаю их связать самостоятельно, и там мы с вами увидимся. Итак, мы связали, получается, с вами наши 8 рядов. И теперь нам необходимо данный краешек обвязать соединительными столбиками. Их всего получится у нас 8 петель, которые нам здесь будут нужны. Первая это будет петелька подъема, чтобы наше вязание повернулось. Далее мы вяжем с вами, ныряем прям под самую крайнюю петельку. Крючочек. Хватаем рабочую нить и протаскиваем сразу через ту, которая была у нас на крючке. Далее ныряем за, опять же, где впадинка. Ныряем за одну из петелек. Хватаем рабочую нить и протаскиваем сразу через ту, что была на крючке. Далее опять высокий бугорок. Здесь тоже мы хватаем за одну прям крайнюю петельку. Дальше опять впадинка получается. Здесь мы тоже хватаем прям за самую крайнюю. Ныряем, вытаскиваем и протягиваем сразу через петлю, которая на крючке. Здесь опять вот самая крайняя, самая высокая получается она. Ныряет, хватаем и протаскиваем. Здесь чуть ниже получается тоже она одна. Хватаем и провязываем. И здесь самая последняя, самая крайняя. Мы с нее так хватаемся, вытаскиваем и протягиваем через ту, что на крючке. Итак, вот что у нас с вами получилось. Теперь нам этот кончик можно обрезать и спрятать, он нам больше не понадобится. Для этого нам понадобятся ножницы. Отрезаем. Кончик можно подпалить, чтобы он не пушился. И теперь с помощью иголочки с большим ушком мы сделаем сейчас с вами здесь петлю имитацию. Для этого мы вытаскиваем наш кончик, берем иголочку, и прям цепляемся, получается, нашей иголочкой за вот петельку, которая здесь по стеночке идет, за одну дужку, за вторую, протаскиваем. И здесь, получается, наша иголочка возвращается в то же самое место, откуда у нас сейчас выходила ниточка. То есть вот она отсюда выходит, и мы туда же
Наша иголочка ныряет и под шляпку, которая у нас под этой петелькой. Подтягиваем. И вот такой краешек у нас с вами получился ровненький. Этот кончик можно спрятать под ножки столбиков и обрезать. Он нам больше не понадобится. Просто вот так под ножки какого ряда, который ближе получился, вот так спрятать. И можно обрезать. Обрезаем. Также, чтобы кончик наш здесь не был пушистым, мы его тоже немножечко подпалим и спрячем его обратно под ножки столбика, чтобы его было вообще не видно. Вот что у нас с вами получилось. Начало варежки. Теперь мы переходим к вязанию другим цветом. Для этого у нас образовавшиеся наши петельки будем сейчас с вами провязывать. Начинать мы будем вот с этой первой, которая у нас была петелька подъема. Мы будем провязывать 8 столбиков. То есть 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Вот этот, который мы делали в соединении, уже просто петлю имитацию, мы ее провязывать не будем. Вот. Значит, мы берем наш другой цвет. Крючочек, получается, мы будем сейчас с вами вводить самую первую, но при этом мы должны попасть в эту галочку. И сзади у нее есть перемычечка. Хватаем, получается, новый цвет нити. Вытаскиваем. Хватаем заново рабочую нить и провязываем. Теперь нам необходимо вязать так, чтобы вот этот кончик с вами нити мы сразу прятали, обвязывали его. Итак, дальше получается мы ныряем с вами во вторую петлю, то есть мы должны нырнуть с вами под дальнюю косичку. И вот здесь под каждой косичке есть перемычечки. Вот мы должны нырнуть за дальнюю косичку и перемычку. Ныряем. Ныряем. Кончик при этом кладем сразу сюда над крючком. Хватаем рабочую нить и провязываем обычный столбик. Далее опять за дальнюю дужку нырнули, за перемычку, положили кончик и провязываем рабочей нитью обычный столбик. Далее опять за дальнюю дужку нырнули, за перемычку, положили кончик и провязываем обычный столбик. Вот мы связали с вами 4. Далее получается ныряем опять за дальнюю косичку, за перемычку, кладем кончик, чтобы его обвязать, захватываем рабочую нить и провязываем столбик. Таких столбиков у нас должно получиться всего 8. За дальнюю косичку, за перемычку. Ничего лишнего больше не хватает, а то будет очень плотно. Кончик с вами положили и провязываем обычный столбик. Получается, мы связали с вами 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. И последний, получается, мы ныряем за дальнюю дужку, за перемычку, которая уже практически возле этой петельки, где мы имитацию петлю делали. Хватаем рабочую нить и провязываем столбик. Вот что у нас получиться должно.
Далее, получается, мы делаем петельку подъема, разворачиваем наше вязание и переходим к вязанию второго ряда. Его мы будем вязать, начиная с прибавки, то есть опять вот наша первая петелька, вторая от крючка, но здесь мы будем вязать уже не за дальнюю дужку, а ныряя сразу под 2 дужки нашей петельки. Во вторую от крючка, получается, мы ныряем, делаем 1 столбик, ныряем туда же, делаем второй столбик. Далее мы провязываем с вами 5 столбиков, ныряем также за 2 дужки, провязываем 1 за 2 дужки, 2, 3, 4, 5. И получается в крайнюю мы делаем опять прибавку. То есть мы провязываем 1 столбик и туда же сразу второй столбик. Вот получился наш с вами второй ряд. Теперь мы делаем петельку подъема, разворачиваем вязание и переходим к вязанию третьего ряда. Здесь у нас получается мы вяжем сейчас 8 столбиков. Опять также ныряем за дужки второй косички. То есть вот первая, вот вторая. Ныряем. Вяжем 8 столбиков. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 и в самый последний мы провязываем с вами прибавку, то есть 2 в 1. Ныряем за 2 дужки, провязываем 1 и туда же второй. Вот. А теперь нам необходимо с вами будет на этом этапе сейчас связать наш пальчик. То есть это будет наш 4-й ряд. Мы, получается, с вами сейчас, не переворачивая полотно, прям сразу делаем 7 воздушных петель. То есть хватаем ниточку, протягиваем сразу через ту, что была на крючке. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 петелек. Теперь мы, получается, с вами разворачиваем вязание. И сейчас мы будем с вами провязывать наши вот эту всю косичку из воздушных петель, ныряя за дальнюю дужку каждой петли, то есть за дальнюю. И начинать мы будем вязание, начиная с 3-й. То есть 1, 2, 3. И будем провязывать столбик с накидом. Делаем накид и ныряем сразу в 3-ю петельку за дальнюю дужку. Вытягиваем ниточку, у нас получилось 3 петельки. Мы заново хватаем рабочую нить и провязываем сначала 2, потом еще 2. Далее опять делаем накид, ныряем за дальнюю дужку косички следующей петли, вытягиваем, получается 3 петельки, заново хватаем рабочую нить, провязываем 2, хватая заново еще 2. Опять накид, ныряем в следующую петлю за дальнюю дужку, вытаскиваем, провязываем 2 и потом еще 2. Вот мы связали с вами 3 столбика. Таких столбиков у нас всего, столбиков с накидом будет 5. То есть 1, 2, 3 мы связали, далее опять накид за дальнюю дужку, вытащили, хватаем заново рабочую нить, провязываем 2 и еще 2. Далее опять накид, в последний, получается, мы с вами ныряем и еще 2. Вот
Вот наш пальчик получается уже готов. Далее нам необходимо продолжить вязание уже по основному полотну. Вот. И начиная вот с самой первой петельки, вот с этой мы будем уже нырять за 2 дужки косички. И будем сейчас вязать следующую петлю, хватая вот эту, получается, первую петельку, и вот эту вторую. Будем делать, так сказать, убавку. Для этого нам необходимо сделать сначала накид. Мы ныряем сначала под первую, под 2 дужки косички, вытягиваем ниточку. Далее сразу ныряем под вторую петлю, также под 2 дужки, вытаскиваем ниточку. И сразу набрасываем ниточку и протаскиваем через все 4 петельки, которые у нас были на крючке. Вот так у нас с вами должно получиться. И дальше до конца ряда мы с вами провязываем 7 столбиков, также за 2 дужки косички, и в конце делаем прибавку. Ныряем за 2, вяжем 1, 2, 3, 4, 5, 6 и 7. И в последнюю мы провязываем прибавку, то есть 2 петельки в одну. 1 и туда же 2. Вот что у нас с вами уже получилось. Теперь мы переходим к вязанию следующего ряда. Это будет наш 5-й ряд. Делаем петельку подъема и разворачиваемся. Далее нам необходимо провязать с 5 по 10 ряд по 10 столбиков без накида. Также мы, получается, будем с вами нырять под 2 дужки косички, начиная со второй от крючка. То есть вот первая, вот вторая. Провязываем с вами 10 столбиков. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9 получается, это вот в момент нашего соединения пальца к основной части. Это 9. И 10 это самый первый, что был у нас уже на самом пальчике начинается. То есть заходим немножко на наш пальчик. Вот мы провязали с вами 10. Далее делаем петельку подъема и разворачиваем вязание. Это получается наш 6-й ряд. И дальше мы опять с вами вяжем 10 столбиков. И переходим к следующему ряду. И таких получается рядов с 10 столбиками. Нам необходимо провязать еще 6-й, 7-й, 8-й, 9-й и 10-й. И там мы с вами увидимся. Итак, я связала свои ряды с 10 столбиками. Их всего получилось у нас 6, то есть 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 столбиков без накида должно быть в каждом ряду. Итак, теперь мы переходим к вязанию 11 ряда. Поэтому сейчас мы с вами делаем петельку подъема, разворачиваем вязание. И уже начиная с 11 ряда мы будем с вами нырять крючком уже не за вторую, а за третью петельку. То есть вот первая, вторая, третья. Если смотреть по шляпкам вот этим столбиков, то получается это первая, вторая, то во вторую. А по петелькам, если смотреть, то 1, 2, 3. В третью начинаем нырять и провязываем, получается 9 столбиков без накида. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 и 9. Сейчас у нас уже будет происходить сужение нашей варежки. Итак, делаем дальше опять петельку подъема, разворачиваем вязание, опять начинаем нырять уже в третью петельку, то есть 1, 2, 3.
Раз, два, три. Ныряем и провязываем 8 столбиков. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. Теперь опять делаем петельку подъема, разворачиваем. Теперь наш 13 ряд. Здесь получается мы с вами будем сейчас делать ряд, начинать с убавки. Также получается мы с вами ныряем, раз, два, третья от крючка ныряем, делаем с вами, получается, вытаскиваем ниточку. Дальше ныряем в следующую сразу, вытаскиваем еще ниточку и теперь провязываем новой нитью сразу все 3 петли. Дальше мы, получается, с вами провязываем сейчас 5 столбиков без накида. Раз, два, три, 4 и 5. Делаем петельку подъема и переходим к нашему 14 ряду, к последнему. Здесь мы уже с вами нырнем сразу в 4 петельку. То есть раз, два, три, 4. Для того, чтобы у нас более плавный был заворотик здесь наверху у нашей варежки. То есть раз, два, три, 4. В 4 мы с вами ныряем, провязываем 1 столбик. Далее 2, 3 и последний самый у нас получается будет просто соединительный столбик. То есть мы с вами ныряем также по 2 дужки, вытаскиваем и сразу протягиваем через петельку, которая у нас на крючке. Вот что с вами у нас получилось. Итак, теперь получается мы отрезаем наш кончик. Можно его сразу подпалить, чтобы он нам не крошился. Вытаскиваем ниточку и сейчас будем заканчивать нашу варежку петлей имитации. Берем опять также иголочку большим ушком. И прям за первую петельку, которая здесь дальше идет, по движению она самая крайняя, за нее просто цепляем. И возвращаем опять иголочку оттуда, откуда выходил, туда же возвращаем нашу иглу. Можно поглубже зацепиться сразу за шляпку там, чтобы было поплотнее. Утягиваем. Вот как у нас получается с вами здесь, с этой стороны. И теперь наш кончик можно спрятать просто вот так под ножки столбиков. Потихонечку, сильно не утягивайте. Теперь можно обрезать ниточку. И немножечко поджечь. И спрятать под ножку, чтобы было не видно. Вот, мы закончили нашу верхушечку. И теперь предлагаю наш вот этот кончик, который был на самом начале, сделать из него петельку нужной вам длины. Опять же с помощью иголочки с большим ушком. Здесь получается ниточка у нас с вами выходит из кончика. Мы просто цепляемся, получается, за соседние, прям за следующие, которые идут, петельки. Ну, или с которой вам будет больше удобно. Вытягиваем ниточку, оставляем нужную нам петельку длиной.
А кончик прячем также под наши ножки столбиков. И все, теперь ниточку можно обрезать. И кончик также немножечко подпалить. И аккуратненько спрятать его под ножки, чтобы его было не видно. Вот такая варежка у меня сегодня получилась. Ее можно немножечко отпарить, чтобы она была более плоская, например, если это будет как подставка под горячее. Вот, надеюсь, что у вас тоже все получилось сегодня. Если вдруг остались какие-то вопросы, обязательно пишите, постараюсь им все подсказать. Спасибо, что смотрели мой мастер-класс. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки, мне будет очень приятно. До новых встреч и пока-пока!